Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я прочитаю для вас стихотворение, написанное в 2012 году. Оно называется «Я тебя сквозь время провожаю». Я тебя сквозь время провожаю, наблюдая твой прекрасный путь, за улыбку милую прощаю все, что не дает в ночи уснуть. Узнаю в столетиях мгновенья счастья безвозвратного с тобой. Не писал тогда стихотворения и не думал о любви иной. Лишь смотрел и поглощал твой облик, губы сладкие и добрые глаза, вечный твой неузнанный любовник. Подарю тебе все чудеса. Я живу любовью и надеждой, еду в лифте времени с тобой. Наши души скрыты под одеждой, а пути намечены судьбой. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Я тебя сквозь время провожаю.